Представьте себе, как одно единственное неверное решение капитана может превратить роскошный лайнер в очередной «Титаник». Да-да, прямо сейчас я расскажу вам, как один корабль стал причиной паралича мировой экономики. Вместе мы погрузимся в истории о штормовых трагедиях и неимоверных битвах кораблей с природой. И да, будут даже капитаны, которые просто сбежали, оставив своих людей в беде. Будьте готовы, это будет настоящая буря эмоций и событий. Событие произошло в 2012 у берегов острова Джильо, Италия. Огромный круизный лайнер Коста Конкордия стал жертвой человеческой ошибки. Этот корабль был настоящим плавучим городом с роскошными каютами, ресторанами и развлекательными зонами. Его судьба изменилась за секунды, когда капитан Франческо Скеттино решил приблизиться к острову ради салютного маневра. Пока туристы наслаждались ужином, корабль налетел на подводные скалы, что вызвало гигантскую пробоину. Через несколько минут лайнер накренился, в салонах началась паника, а пассажиры пытались эвакуироваться. Скеттино, которого позже прозвали капитаном-трусом, покинул корабль одним из первых, оставив на борту 4000 человек. Этот инцидент шокировал мир своей масштабностью, было 32 погибших. Вся операция по эвакуации была заснята очевидцами, а само крушение стало символом безрассудства капитана, о котором даже сняли документальные фильмы. Ежегодно миллионы контейнеров пересекают океаны, доставляя товары из одного уголка планеты в другой. Однако не все из них достигают пункта назначения. Каждый год сотни контейнеров оказываются за бортом в результате штормов, ошибок экипажа или других непредвиденных обстоятельств. Такие происшествия не только наносят значительный финансовый ущерб, но и становятся причиной экологических катастроф и удивительных историй. В январе 2019 года в Северном море разыгралась одна из самых разрушительных катастроф в мире контейнерных перевозок. Гигантский контейнеровоз MSC Zoe попал в мощный шторм, в результате чего за борт упало 300 контейнеров. Среди груза находились опасные химикаты, дорогая электроника, предметы роскоши и даже детские игрушки. Этот инцидент стал крупнейшим по масштабам финансового ущерба в истории морского транспорта. Он также продемонстрировал, насколько беспомощными могут быть даже крупнейшие суда, оснащенные современными технологиями перед силой природы. Эта история напомнила мне, как несколько лет назад контейнер с 30 тысячами резиновых уточек выпал из судна во время шторма. Эти игрушки начали путешествие по всему миру. Уточек находили на берегах США, Канады, Гавайев, даже в Арктике. Ученые использовали их, чтобы изучить океанские течения. Это был март 2021 года, когда контейнеровоз Ever Given вошел в Суэцкий канал, стратегически важный водный путь, соединяющий Европу и Азию. Судно размером с 4 футбольных поля неожиданно отклонилось от курса. По официальной версии, всему виной стал сильный ветер и песчаная буря. Однако ходят слухи, что виной могли быть человеческие ошибки. В какой-то момент гигантский контейнеровоз развернуло поперек канала. Да, его просто застряло. Движение остановилось, а Суэцкий канал оказался полностью перекрыт. Вы спросите, что в этом такого страшного? Давайте представим масштабы. По Суэцкому каналу ежедневно проходит около 12% всей мировой торговли. Это нефть, газ, электроника, одежда, запчасти для автомобилей и даже продукты. Каждый день простоя стоил мировой экономике примерно 10 миллиардов долларов. Компании терпели убытки, а цены на нефть подскочили в считанные часы. 8 долгих дней инженеры и спасатели со всего мира пытались сдвинуть Ever Given с места. В ход шли экскаваторы, буксиры и даже попытки разгрузить контейнеры. Но это было как пытаться вытащить гигантскую пробку из бутылки. В итоге усилия огромного количества людей все же увенчались успехом. 8-го дня судно сдвинули с мели и движение возобновилось. Но последствия чувствовались гораздо дольше. Компании, чьи товары застряли в канале, обратились в страховые компании за компенсацией, а те, в свою очередь, начали предъявлять претензии судовладельцам. Разгорелись юридические баталии. По некоторым оценкам, общий ущерб составил сотни миллионов долларов. Представьте только, даже небольшая задержка в поставках микрочипов вызвала сбой на целых производственных цепочках, включая автомобильную индустрию. Что касается виновных, ответственность легла на плечи японской компании, владельца судна и египетской администрации канала. Было множество разбирательств, кто же оплатит счет за хаос. В итоге ущерб покрыли за счет страховых выплат и специальных компенсаций. 7 апреля 1989 года Норвежское море стало местом последней миссии советской атомной подводной лодки «Комсомолец». Это был уникальный корабль с революционной технологией, способный погружаться на рекордную глубину в 5000 футов. Трагедия началась с пожара в машинном отсеке. Пламя быстро распространилось по судну, превратив его в ловушку для экипажа. Спасательные операции усложнялись сильным штормом и отсутствием поддержки. На борту находились ядерные торпеды, что вызвало дополнительные опасения.
спасения. Эта катастрофа известна не только гибелью 42 человек, но и редкими кадрами. Записи спасательных операций были сняты с воздуха. Инцидент показал, насколько уязвимы даже самые передовые военные технологии перед природной стихией и человеческим фактором. Октябрь 91 года. Атлантический океан. Рыбацкое судно «Андреа Гейл» стало жертвой уникального погодного феномена — идеального шторма. Это сочетание трех мощных циклонов создало волны высотой до 100 футов. На борту находилось 6 моряков, которые боролись за свою жизнь в условиях, которые можно описать только как апокалиптические. Их последний контакт с берегом был полон отчаяния. «Мы уходим на дно». Эти слова стали символом борьбы человека с природой. Почему этот случай так выделяется? На основе событий была написана книга, а затем снят фильм «Идеальный шторм». Хотя судно так и не нашли, кадры шторма остались в памяти людей как доказательство безжалостности океана. 5 лет назад в Венеции гигантское грузовое судно MSC Opera стало участником происшествия, которое потрясло туристов и жителей города. Лайнер длиной более 900 футов, управляемый опытным экипажем, неожиданно потерял управление в канале Джудекка. На видео, снятых очевидцами, видно, как огромный корабль медленно, но неумолимо направляется к пристани. Его гудок раздается угрожающе, пока люди на берегу бегут в панике. Судно столкнулось с причалом и туристическим катером, на борту которого находились десятки пассажиров. К счастью, обошлось без смертельных случаев, но пострадавшие получили серьезные травмы. Это событие стало ярким примером опасности навигации в узких каналах, особенно с такими крупными судами. Именно после этого инцидента власти Венеции начали обсуждать запрет на заход крупных лайнеров в город. 2016 год. Южная Корея. На кадрах с камер наблюдения видно, как скоростной катер на полном ходу сталкивается с опорой моста в городе Инчхон. Катер двигался с невероятной скоростью, а пилот просто не успел затормозить. Удар был настолько сильным, что корпус катера буквально разорвался. На борту находились туристы, 3 из которых погибли, а несколько получили серьезные травмы. Водитель катера, как выяснилось позже, был неопытен и проигнорировал предупреждающие знаки о необходимости снизить скорость. Этот случай стал примером того, как халатность и незнание правил навигации могут привести к катастрофе даже на малом судне. Порт Сан-Хуан, Пуэрто-Рико. Круизный лайнер Norwegian Epic зашел в порт, чтобы починить сломанный двигатель, но вместо спокойной стоянки все пошло не так. Судно длиной более 1000 футов потеряло управление и врезалось в причал, разрушив его. Очевидцы засняли момент, когда огромный лайнер буквально поцеловал пристань, оставив за собой разрушенные конструкции и поломанные катера. На борту находилось около 4000 пассажиров, но никто из них не пострадал. Этот случай стал известным благодаря многочисленным видео очевидцев и стал наглядным примером того, как сложные механизмы могут выйти из строя даже у высокотехнологичных лайнеров. Этот случай произошел 20 лет назад и стало одной из самых страшных катастроф на воде в современности. Паром Аль-Салам Боккаччо перевозил 1500 человек из Саудовской Аравии в Египет, когда на борту вспыхнул пожар. Проблема началась в грузовом отсеке. Возгорание от перегрева двигателя распространилось с неимоверной скоростью. Судно, построенное 50 лет назад, имело устаревшие системы безопасности, что только усугубило ситуацию. В панике капитан не дал сигнал СОС, надеясь справиться с пожаром самостоятельно. Это стало фатальной ошибкой. Через несколько часов корабль перевернулся и затонул, унеся жизни более 1000 человек. Камеры на борту зафиксировали страшные кадры. Люди, прыгающие за борт, охваченные огнем корпус. Катастрофа стала вызовом для морской безопасности и заставила мир пересмотреть стандарты перевозки пассажиров. Казалось бы, после «Титаника» такого не должно повторяться, но нет, послушайте следующую историю. Ноябрь 2007 года. Воды Антарктики. Круизный лайнер MS Explorer столкнулся с айсбергом. На борту находилось 150 человек, и все они столкнулись с экстремальными условиями. Удар пробил корпус, и судно начало заполняться ледяной водой. Пассажиры эвакуировались на спасательные шлюпки, дожидаясь помощи. Температура воздуха была чуть выше нуля, а ураганный ветер делал ситуацию еще хуже. Эвакуация была успешно заснята на камеры, а сам корабль стал первым круизным лайнером, затонувшим в Антарктике. Этот случай уникален тем, что это было первое предупреждение о рисках массового туризма в экстремальных регионах.
Следующая история произошла 40 лет назад в городе Тампа, Флорида. Танкер MV Summit Venture столкнулся с мостом Sunshine Skyway, что привело к одной из самых трагичных катастроф на воде. Утром в условиях густого тумана капитан танкера потерял ориентацию. Корабль отклонился от курса и врезался в опору моста. От удара 1200 футов дорожного полотна рухнули в воду вместе с несколькими автомобилями и рейсовым автобусом. Погибло 35 человек. Сам танкер остался на плаву, но последствия катастрофы были разрушительными. Этот случай стал символом важности технологии навигации и четких протоколов безопасности. Разрушение моста было заснято очевидцами, а кадры трагедии стали уроком для инженеров по всему миру. Озеро Тапс, штат Миссури. Туристическая лодка, известная как утка из-за своей амфибийной конструкции, затонула во время мощного шторма. На борту находилось 30 человек. Штормовые предупреждения были выданы за несколько часов до трагедии, но капитан решил продолжить маршрут. Волны высотой до 6 футов перевернули лодку за считанные минуты. Пассажиры отчаянно пытались спастись, но из-за отсутствия спасательных жилетов погибли 17 человек. Очевидцы сняли трагедию на камеры, а видео с крушением мгновенно разлетелось по интернету. Это событие стало наглядным примером того, что игнорирование природных предупреждений может иметь смертельные последствия. Остров Джильо, Италия. Хотя крушение Коста Конкордии уже рассматривалось ранее, стоит уделить внимание человеческому фактору. Капитан Франческо Скеттино принял решение совершить опасный маневр, чтобы произвести впечатление на пассажиров и местных жителей. Эта демонстрация мастерства закончилась столкновением со скалами. Капитан покинул корабль задолго до завершения эвакуации, что вызвало шквал критики. Его действия стали символом халатности, а фраза «вернитесь на борт, капитан» вошла в историю как призыв к ответственности. Этот случай выделяется тем, что стал поучительной историей о лидерстве и последствиях самонадеянности. Обычно яхтсмены хорошо ориентируются в метеорологии и предсказаниях погоды, однако в следующей истории все пошло иначе. Во время ежегодной парусной регаты на Боденском озере внезапный шторм вызвал хаос среди участников. Более 50 парусных лодок столкнулись друг с другом или перевернулись. Камеры засняли, как внезапный порыв ветра переворачивает лодки одну за другой. К счастью, все участники были спасены, но многим пришлось провести часы в ледяной воде, прежде чем их нашли. Этот случай стал ярким примером того, как природа может нарушить даже хорошо спланированные мероприятия. В 2016-м у побережья Северной Каролины круизный лайнер Anthem of the Seas попал в мощный шторм с ветром до 120 миль в час. На борту находилось более 4000 пассажиров, которые оказались в ловушке среди гигантских волн. Корабль накренился на 45 градусов, мебель и оборудование начали разлетаться по салонам, вызывая панику среди людей. Несмотря на все технологии, лайнер едва избежал крушения. Это событие было заснято пассажирами, и кадры шторма мгновенно разлетелись в сети, показывая, что даже современные суда не всегда готовы к силе природы. Мир судоходства прошел огромный путь за последние десятилетия. Сегодня корабли и лодки оснащены множеством технологий, которые значительно снижают вероятность столкновений. Одной из ключевых систем является GPS, которая позволяет капитанам точно определять местоположение судна и следовать безопасным маршрутам даже в условиях плохой видимости. Радиосвязь играет огромную роль в координации судов. С ее помощью экипажи могут предупреждать друг друга о потенциальных угрозах и быстро реагировать на изменяющиеся обстоятельства. Современные системы оповещения, такие как AIS, автоматическая идентификационная система, позволяют отслеживать движение кораблей в реальном времени, помогая избегать столкновений даже в самых загруженных портах. Еще одна инновация — автопилотные системы. Они используют данные с сенсоров, радаров и камер, чтобы корректировать курс корабля без вмешательства человека. Такие технологии делают судоходство безопаснее, устраняя человеческие ошибки, которые часто становятся причиной катастроф. Будущее обещает нам еще больше инноваций. Например, разрабатываются системы на основе искусственного интеллекта, которые смогут предсказывать риски столкновений и автоматически принимать меры для их предотвращения. Благодаря этим технологиям случаи, подобные тем, о которых вы узнали сегодня, станут редкостью. Но с другой стороны, именно благодаря этим драматичным событиям у нас есть возможность задуматься о рисках и посмотреть это видео. Истории, снятые на камеру, не только впечатляют, но и учат, как важно быть внимательным и осторожным. Если вам было интересно, ставьте лайк и пишите в комментариях, какая из историй впечатлила вас больше всего. Спасибо за просмотр и до встречи в следующих видео.